Ну ты как? Ты поможешь драконам, нет? Я нашел гнездо этого вашего дракона. Но чтобы его убить, мне понадобится приманка. Овца, например. А, понимаю. Ты ее серой начинишь. Еще один храбрый партняшка. Нет, обойдусь без серы. Просто овца. Без всяких добавок. Добро, дам я тебе одну овцу. Паршивые, конечно, но думаю, сгодится. Ты знаешь, как овец-то водить? Загоняй ее, как пастушья собака. Ежели ты слева, то она направо. А ежели ты справа, то... Она налево. Если пес эту премудрость усвоил, то и я как-нибудь справлюсь. Как зовут овцу? Кис-кис-кис, цып-цып-цып. Эй, овца, пойдем. Будем охотиться на велохвоста. Ну, овца, пошла, пошла. Ну что, паскуда? Иди, порезвись. Ты заслужила. Ты как? Ты поможешь драконам, нет? Я решил вашу проблему. И что? Только и всего. Расскажи побольше. Дракон пламенем пыхал, а ядом плевался. Да, чешуя у него была золотая, и дым у него из пасти валил, как из трубы. Ровно как в песнях скальдов. Ты заслужил награду. И руку принцессы? Но мне достаточно денег.
есть чудище, а приходит ведьмак и нету чудища.